Добрый день! Представляю вашему вниманию камин декоративный с эффектом живого пламени. Вот такие вот уголечки. Происходит естественное мерцание. В темноте смотрится просто обалдеть. Камин можно разместить в зале, в спальне. Особенно будет интересен данный камин те, кто хочет создать уют, особенно еще тем, кто собирается продавать свою квартиру, тем самым может приобрести такой камин, который существенно поднимет стоимость за небольшие деньги. Вот такой вот камин стоит ровно столько, сколько указано в объявлении. А также возможен монтаж, доставка. Читайте внимательно, ознакомливайтесь. Буду очень рад вам помочь. Спасибо.